В ефірі Бесарабія ТВ новини в студії Олена Малойван. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про таке. Реставраційні роботи середньовічної фортеці продовжуються. День музики. Чим порадували вихованці музичної школи поціновувачів цього мистецтва у Білгородністровському. Продовжуємо розповідати, як у столиці Придунав'я відмічали 426-й день народження. Про це та не тільки дивіться далі більш розлогіше. Біля північної стіни Акерманської фортеці тривають берегу укріплювальні роботи. Вже пробурили шість свердловин. Про те, чим зайняті майстри сьогодні, і хто стежить за збереженням відомого усьому світові пам'ятника архітектури, дізнавалася Тетяна Карпенко. Туристический сезон завершился. Толпы восторженных туристов покинули пределы древнего Акермана. Многие из них еще не один раз с удовольствием вернутся сюда, чтобы взглянуть на жемчужины украинской Бессарабии. А сейчас тут работают строители. Больная тема. Северная стена давно требовала к себе внимания. Сегодня уже ведутся берегоукрепительные работы. По словам главного инженера фирмы «Видбудова», на сегодняшний день пробурено 6 скважин. Из них 4 забетонировали. Ежедневно выполняем две сваи длиной 12 метров. Буроновые сваи. На каждую сваю уходит 4 куба бетона. Их 75. 75 сваи. Это займет полтора месяца времени. Параллельно одновременно будем выполнять не перекладку, будем называть, а обрушенную части, восстановить обрушение вот, вот угу. этой стены, где камни упали, особенно после этого дождя, в прошлое воскресенье, сильный дождь был. Как рассказал Роман Гивандян, работы на месте самого аварийного участка пока не ведутся и объяснил почему. Эта стена еле дышит. Я боюсь там работать. Если новый чертеж институт даст на днях, будет там по охране труда, по технике безопасности все условия, козырелки и так далее, чтобы люди спокойно работали, тогда я сделаю этот фундамент. И начну не перекладку, прямо продолжение старой кладки, закончу вот этот обваленную часть. Строители уже столкнулись с некоторыми трудностями. Первые из них – это приближающиеся дожди и холода. По проекту планировали за 9 месяцев закончить реставрационные работы. Однако самое благоприятное время для их проведения упустили. Должны быть 28 контрфорсов. 28 mm -hmm. железобетонных контрфорсов. 22 из них треугольной формы разной высоты, до отметки 21, 20 с половиной, 19, 15. Вот такие же забетонные контурфорсы. Помимо этого еще появляются новые непредусмотренные работы, непредусмотренные проектом, чертежами. Их надо решать и решать. Например, в Одессе я изготовил 94 каркаса пространственных по этим же забетонным конструкциям. И 78 каркасов для свай. Их надо перевести сюда. Это надо делать 16 плюс 6, 22 хода. За каждую ходку просит 6 тысяч денег. Это, вы представляете, это уже 120 тысяч только за перевозку. Есть еще проблемы, есть еще вопросы, которые надо со временем решать и решать. На месте ход проведения работ мониторит руководство КП Фортетя. По словам Александра Морозова, даже на уровне области приняли решение каждую неделю проводить выездные совещания на этом объекте в ней будут принимать участие и технадзор будет принимать участие и подрядчик и архитектор и те же археологи естественно все будут принимать участие в этих совещаниях и тогда они будут давать заключение о ходе уже о ходе о ходе противоаварийных укрепительных работ то есть они уже будут давать оценку правильно, неправильно, как лучше советовать. То есть здесь все... То есть у вас еще не было совещания? Нет, у нас уже не... были совещания, совещания, конечно, выездные совещания, уже неоднократно были выездные совещания, и постоянно приезжают. Я же говорю, сегодня уже был технадзор, приезжал, смотрел, и постоянно присутствуют те же археологи. Мы со своей стороны там периодически все это фотографируем, смотрим до, после, если какие-то изменения то есть в стене стоят маяки с стоят маячки, которые покажут, если вдруг какие-то произойдут изменения, мы будем знать об этом. Следить за проделанной работой будут компетентные специалисты. Вся ответственность лежит на подрядчике. А вот какое участие принимают в процессе контроля представители власти на местном уровне пока не очень ясно. Ну, мы говорили, что из города никто не контролирует. Контролирует? нет с города никто не контролирует. То есть это область, областные деньги. Конечно, конечно, конечно. А а точно стоит? так же, как и мы, в принципе, на территории крепости работы как таковые сегодня не ведутся, они ведутся за территорией крепости. То есть если мы сегодня видим, то это за территорией крепости про проходят эти все работы. То есть мы фактически косвенно к этому относимся. То есть мы в принципе сегодня смотрим, наблюдаем за э самой работой, чтобы памятник, то есть стены памятника, они сегодня не были там э разрушены или там не произошло такое. Хочется надеяться, что такое участие специалистов даст положительные результаты. И гости Кермана, и, конечно же, сами горожане в скором будущем смогут оценить качество выполненных работ. Татьяна Карпенко, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ. Намагався захистити хабарника, а замість цього опинився за гратами. Правоохоронці Одещини викрили адвоката, який передав посереднику 13 тисяч доларів США. Ці гроші мали потрапити до співробітника СБУ, аби той посприяв у пошкодженні доказів вимагання Хабара співробітником обласного управління Державної фіскальної служби. Правозахисника затримали на гарячому в одному з кафе у Київському районі Одеси. Про це повідомили у прес-службі прокуратури області. Переселенці інваліди вимушено залишили Одесу. В Пансіонаті Куяльник, де вони мешкали, вимкнули світло. Тому люди змушені були повернутися до зони антитерористичної операції. 4 жовтня вранці вони прибули потягом Одеса Костянтинівка до Слов'янську. Поки приїхали 53 людини, та згодом усі внутрішньопереміщені особи планують повернутися додому. Повідомляє Уніан. Жовтня на центральному стадіоні Акерману відбулося відкриття нового етапу змагань з футболу серед школярів міста. У змаганнях за першість боротимуться 9 команд за підсумками. Кращі спортсмени-любителі зможуть потрапити до складу команди. Дю США Наталія Чеботар продовжить тему. Для этих ребят футбол пока увлечение. Однако каждый из них хочет стать победителем. 3 августа на центральной спортивной арене Акермана вновь собрались спортсмены. Ежегодный турнир первенства города по футболу среди общеобразовательных школ объявили открытым. Это традиционные наши соревнования. Они проходят уже много лет. Дети всегда с удовольствием участвуют в этих соревнованиях. Мы, как правило, после соревнований подводим итоги и будут кубки, медали. Эти соревнования идут за счет городской спартакиады. То есть все школы стараются выступить как можно лучше. В этом году поборется за титул победителя турнира Девять команд. На протяжении двух недель ребята будут доказывать, что каждый из них достоин играть в составе дю США. Как рассказывает Владимир Крейтер, у всех есть хорошие задатки. Они знают, что такое командная игра, и турнир обещает быть достаточно напряженным. Здесь мы отбираем детей в детскую институт спортивную школу на этих соревнованиях. Можем посмотреть их. Потом формируем сборные города. Детской мужской спортивной участвуют, они участвуют в областных соревнованиях среди для США всей области. Мы вот в этом году заняли, стали чемпионами области. Наша команда стала 2001-2002 года рождения. Финал был в видеополе. Всего участвуют в этих соревнованиях 32 команды со всей области. И мы заняли первое место для США города Белгород-Днестровска. Вот благодаря в частности и таким соревнованиям, как сейчас мы проводим. В этот день на футбольном поле встретились команды 3, 4, 6 и 1 школ. Пока одни играли, другие уже успели оценить соперника. Соперники, конечно, будут тяжелые, но мы попытаемся их победить даже, как говорится, через не могу. Пока не уверен, какая из них. У них тут игра, ну, они как бы они равны друг перед другом. Главное, чтобы судейство было честное, а так сейчас увидим, кто победит. Ваша команда сильнее Я не могу сказать, что наша команда слабая. Я думаю, что она будет сильнее, чем остальные игроки. Для Вовы футбол значит много. В дальнейшем он планирует всю свою жизнь посвятить этому виду спорта. Сегодня он нацелен только на победу. У меня родители не на что, чтобы стать лучшим вратарем мира. Пока я лучший вратарь ну, из детей в у меня есть шесть кубков. Но я этим не горжусь. На футбол я уже хожу около пяти лет. Я надеюсь что мы, на то, что мы, можно сказать, порвем сегодня наших соперников, а им пожелаем удачи. Николай пришел на турнир вместе с внуком. Рассказывает, что ему особо приятно, что современная молодежь увлекается спортом. Ну как бы для молодежи это уже хорошо, что заняты чем-то, хоть чем-то вот таким. Спорт и спорт – это такое дело нужное, как бы. А молодежь должна быть при спорте поближе. Не курить там, где-то еще где-то чем-то заниматься, сейчас. не тем, что надо. Ну, ласом, на конечно, хорошо, что есть тренера, что как бы работает, старается, что молодежь как бы что-то делает. Хорошая погода, спортивный азарт и игра вот главные составляющие этого турнира. Остается пожелать юным футболистам победы. И, возможно, кто-то из этих ребят станет новой гордостью. Не только Акермана, но и всего мира. Наталья Чеботарь, Андрей Романовский, Бесарабия ТВ. Займатися дітям після шкільних занять, як спланувати свій робочий час, аби встигнути вчасно забрати власне чадо з навчального закладу. Саме такі питання постають перед батьками першачків. Однак у Білгородністровському ця проблема має рішення. У школах працює група продовженого дня. Подробиці у наступному сюжеті. Уроки закінчились, однак вони ще досі знаходяться у навчальному закладі. Ось ці першачки ходять до групи продовженого дня, а тому після занять у них є змога більше поспілкуватись між собою, погратись у різноманітні, рухливі та розумові ігри. На цибулю нарікаю, що сліз я допікаю. Вибачте, те я не винна, бо я лікарська рослина, соком з медом почастую та здоров'я подарую. Хоч лимон такий кислючий, але фрукт корисний та цілющий, від ангіни всіх лікую і у стравах я смакую. Частичок я біло зуби, ви люди ви будете бійтесь люди, хоч гіркий. та. Та користи, мене всім потрібно їсти. Хто бій зуб з'їдає спілу, буде мати зуби білі. Як зауважують вихователі, вони намагаються спланувати свою роботу так, аби малятам було цікаво та весело проводити час у школі. У групі продовженого дня з дітками проводять різноманітні конкурси та вікторини. Виходимо на свіже повітря, у нас проводяться рухливі ігри, естафети. Екскурсії ми спостерігаємо за змінами у довкіллі, зараз з приходом осені, які відбулися. Зміни безсідуємо з дітками словом. Робимо все, щоб дітки розвивалися як фізично, так і розумово. У дітей є прекрасна можливість відпочити після навчання, так як у нас домашні завдання в першому класі не задаються, тому є досить часу, щоб погратися, набратися сил, відпочити від навчання. Маргарита Богаченко розказала, що навчально-виховний процес у школі триває майже до вечора. Сюди входять консультації з предметів, гуртки та заняття за інтересами. У цьому навчальному році виділили додаткову ставку на вихователя групи продовженого дня. У нас працюють дві групи продовженого дня, в яких першокласники після уроків можуть знаходитися тут до 15.30 годин. Проводяться різні цікаві заняття, спортивні, прогулян, спортивні прогулянки на свіжому повітрі після обіду. І от зараз ми знаходимося в одному з приміщень, це ігрова кімната. Групи продовженого дня. Тут дуже затишно, багато квітів, багато. Багато ігор, різних розвиваючих ігор, які діти можуть гратися протягом дня, коли вони чекають, своїх батьків, коли вони їх вже заберуть. А ось ця група проводить фізкультурні заняття на свіжому повітрі. Потім вони повернуться до аудиторії, де чекатимуть своїх батьків. Тамара Костюк, як ніхто розуміє, що дітям, які прийшли з дитсадку, доводиться довго звикати до шкільних занять. Дідня вони ще хочуть спілкуватися між собою. Хочуть, звичайно, гратися в рухливі ігри. Ми багато в цьому році вивчили рухливі ігри і Медєва Бару, і качечка, і курочка, і мишеловка. І, звичайно, вони нав'язують ще якісь свої певні ігри. Тому я думаю, що дітки будуть задоволені і батьки, те, що вони в цей час знаходяться під певною увагою вихователів, які працюють з ними на групі продовженого дня. Самі ж батьки задоволені, що в них є можливість влаштувати дитину у групу продовженого дня. Очень хорошо, что есть группа определенного дня. Дети могут, могут здесь например, находиться под присмотром. Ну, то есть как в школе, так и на продленке. Дети могут погулять, пообедать даже иногда там. Вот, но, но что не под присмотром. И не у всех есть свободное время. Вот, а это очень удобно и всегда, скажімо так, є запас у тебе, що ти можеш чуть, чуть опоздать, але прийти, і здесь люди подождуть, і твой будет, буде внук, или ребенка буде цел твоє. Марія там теж дуже подобається перебувати у групі продовженого дня. Ми граємося, гляємо на вулиці і, і граємо в ігри. Ми граємо у хліви. Е... Ігор, іграємо, іграємо в в самольотики. Ось так першачки четвертої школи, що у Білогородністровському, проводять свій час, доки чекають батьків. Олена Іван, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ. На Одещині виробляли фальсифікат елітних алкогольних напоїв та зберігали ящики з набоями. Правоохранители провели одночасні обшуки одразу по дев'яти адресах в одному із селищ Великомихайлівського району та у самій Південній Пальмірі. Злочинці спеціалізувались на виготовленні підробок на всесвітньо відомі бренди Абсолют, Фінляндія та навіть Курвуазіє. Розповсюдження та збут товару відбувалися через мережу інтернет. Загалом стражі закону виявили та вилучили 538 літрів фальсифікату. Окрім алкоголю, в одному з приміщень знайшли понад тисячу патронів калібру 545 до автомату АК-74. На даний час лічі дії тривають. Про це повідомили у Держприкордон. Службі щороку на початку жовтня в усьому світі відзначають день музики. До цієї події практично всі навчальні заклади готують святкову програму. А вихованці музичних шкіл виступають зі звітними концертами. Не став винятком і Білгородністровський. Наталя Чеботар продовжить тему. У каждого из направлений искусства есть собственный язык. Живопись говорит при помощи красок. Литература общается с нами словом, а музыка при помощи звуков. В преддверии международного праздника музыки Белгороднестровская детская музыкальная школа распахнула двери перед ценителями прекрасного. Международный день музыки особый праздник. Наша школа непосредственно, как участник этого события, отмечает это мероприятие уже многие-многие годы. Это событие отмечает не только в Украине, но и во всем мире. На этом концерте наши исполнители стараются донести до зрителей то высокое искусство, которым и является музыка. И каждый раз, выходя на сцену, наши исполнители Стараются донести до зрителей и прежде всего себе, что музыкальное искусство среди всех видов искусств было и есть самое самое главное. В праздники приняли участие более 40 юных акерманцев в возрасте от 7 до 15 лет. Концерт состоял из 15 номеров, каждый из которых был уникальным. Звучали произведения, которые заставляли задуматься, другие же улыбнуться. Наблюдая за молодыми артистами, можно смело сказать, что музыка для них значит многое. сердце зрителей наблюдали за тем, как при помощи музыкального инструмента и мелодии ребята рассказывали каждый свою историю. В решении концертной программы начальник отдела культуры поблагодарила преподавателей музыкальной школы за их неустанный труд, а лучших из них наградила грамотами и дипломами. Ведь именно благодаря этим людям юные акерманцы знакомятся с искусством. Наталья Анатолий Укинчук, Невідомі злочинці підірвали гранати на подвір'ї на півдні української Бесарабії. 3 жовтня, близько 23-ї години, до поліціянтів Болграду надійшло повідомлення, що у місті біля одного з приватних будинків пролунало декілька вибухів. На місце події приїхали працівники слідчо-оперативної групи. Правоохоронці вилучили два важеля запального механізму гранат Ф1 та металеві осколки. Внаслідок пригоди було пошкоджено вікна будівлі та автомобіль Міцубі. Постраждалих на щастя немає. Зараз шукають зловмисників, які привели у дію гранати. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років. Слідство триває. Українсько-німецький проект через діалог і мистецтво до кращого майбутнього дамо дітям шанс облаштувати світ інакше. Є складовою частиною дунайської стратегії ЄС. Однолітки з двох придунайських міст українського Ізмаїла і німецького Ульма відвідують один одного і обмінюються досвідом щодо захисту навколишнього середовища. Галина Величко розповість більше. В июле этого года 16 юных измаильчан, победителей экологического конкурса, побывали в Ульме. На прошлой неделе с ответным визитом в Измаил приехали немецкие школьники и студенты. Инициатором проекта выступила немецкая благотворительная общественная организация «Детский фонд Германии», а партнером – благотворительный фонд Агентства развития и инвестиций Южного региона и столицы Придунавья. Координатор програми Дійського фонду Гірманії в Україні Богдан Андращук розказав о целях проєкта. Перша ціль це донести ідею захисту навколишнього середовища через дітей до дорослих. А друга ціль це для нас, як німецького фонду, це налаштувати обмін між дітьми з придонайського регіону Німеччини це міста Ульм, і при регіону України це Ізмаїл Ізміївський Ізмаїв, район. Ідея. Полягає також в тім, щоб саме через обмін, через нові знання, через нові ідеї знайти певні шляхи вирішення тієї проблематики, яка існує, зокрема в Україні, в українському придонав'я, тому що Німеччина вже далеко, скажімо, в цьому прогресує, зайшла і обмінятися цим досвідом. І що може бути краще, як це робити через дітей, тому що діти це сприймають по-іншому, діти завжди активніші. Автор и руководитель проекта с украинской стороны, глава Измаильской РГА Валентина Стойкова отметила, что благодаря полученному опыту молодежь двух стран сможет обратить внимание общества на проблемы окружающей среды в Дунайском регионе. Сегодня у нас более тяжелый день. Мы ездили на Килийский групповой водовод, посещали Измаильский полигон мусороперерабатывающий. И вот сейчас у нас экскурсия по городу с посещением картинной галереи. Вечером у них прогулка по городу. Завтра дети примут участие в совместном с украинскими школьниками мероприятии. Будут расписывать остановки и будут Расписывать стену в внутренний дворик Ларжанской средней школы. Программа пребывания гостей из Германии была очень насыщенной. За несколько дней они успели побывать на мастер-классе по изготовлению украинской куклы мотанки в музее Придунавья. Катались на каяках и посетили Измаильскую картинную галерею. Вот, ну, и Здесь они с удовольствием рассматривали картины и слушали украинские и немецкие песни, которые для них исполнил вокальный ансамбль «Венок Дуная». После чего зарубежные гости поделились своими впечатлениями от визита в столицу Придунавья. Украина нам очень понравилась, здесь много, она очень многолика, это касается и архитектуры, и самих людей украинцев. У нас очень много впечатлений, мы увидели, что Германия отличается от Украины, наоборот, І ми раді, що у нас ще состоится програма несколько пунктів, моментів програми, які ми переживемо. Також важливо, щоб німці розуміли, що таке Україна, що вони дізналися, наприклад, німці дізналися лише, що Дунає в Україні до цього вони не знали. І я впевнений, що мало хто знає про це, щоб вони розуміли, яка тут проблематика, чим можна підтримати, і також потрібно розуміти, що. сучасні, скажімо, немцы німці, це майбутні бізнесмени, майбутні політики, майбутні активісти, які будуть також уже по-іншому дивитися на Украину и по-іншому з нею працювати. Итоги пребывания немецкой делегации в столице Придунавья подведут уже на базе отдыха Дунай. Там гостей ожидают, помимо всего прочего, мастер-класс по лепке настоящих украинских вареников. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ. Як ми вже розповідали, Ізмаїл відсвяткував свій 426 й день народження. Безумовно, головною і давно очікуваною подією цих днів став етнічний фестиваль Бесарабська тантела-2016. При нього ми розкажемо далі. 1 октября дохнув після офіційної праздника, ізмельчані к 14 часам стали збиратися на алеї дружби. Зі четвертий раз пройшов полюбившийся горожанам і гостям столиці Придунав'я етнічний фестиваль Бесарабська тантела. Что же означает это редкое и звучное слово «тантелла»? Оказывается, это элемент декора рукоделия, обрамляющий вышитые рушники, скатерти, наволочки и домотканные ковры. Так и украинское придунавье выкрашает более ста национальностей, проживающих здесь. Представители Измаильской городской организации Всеукраинского общества просвета имени Тараса Шевченко преподнесли почетным гостям фестиваля «Праздничный каравай». На аллее дружбы расположились этнические подвори армянского благотворительного фонда «Ерибуни», польского дома «Куявы», немецкого культурного общества «Немецкий дом», ассоциации семей бессарабских болгар «Роднини», членов измаильской болгарской общины имени Святой Софии и районной организации имени Христа Ботева. На сцене до позднего вечера шел концерт коллективов города и района под названием «Измаилцы Украина». Главным угощением фестиваля по традиции стала настоящая бессарабская уха. Воспитанники Измаильского высшего профессионального училища варили ее на полевых кухнях и бесплатно угощали всех желающих. Кульминацией праздника стали поздравления почетных гостей фестиваля. Мы по праву гордимся своей самобытностью, своей многонациональностью мы живем крепкой и дружной большой семьей. Мы много сделали, и еще многое нас ждет впереди. И только вместе мы сможем построить это счастливое будущее для нашего красавца города Измаила. А сейчас разрешите мне поздравить еще раз вас с праздником от лица областного совета. С праздником вас, дорогие измаильчане! С праздником наш красавец Измаил! Особым подарком измельчанам стал часовой концерт Олега Скрипки и его группы «Вопли Видоплясова», которая в этом году отмечает свое 30-летие. Бессарабская тантела полностью оправдала ожидания измальчан и гостей Измаила, став изюминкой праздника. На другой день любителей рок-музыки ожидал украинский рок-фестиваль «Дунайска Сич-2016», который прошел здесь же у памятника морякам-дунайцам на Аллее Дружбы. О нем мы расскажем в нашем следующем выпуске. Галина Величка Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ. Сюжети підготували сьогодні для вас, мої колеги. Зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18.00 на телеканалі Бесарабія ТВ. В Студії для вас буде працювати Микола Юшкевич. Усього вам найкращого та бережіть себе.